Сегодня мы рассмотрим инструмент под названием ветер. Это новый инструмент для работы с костьми в моха. Теперь вы можете быстро создавать в проекте эффект дующего ветра. Лучше всего это продемонстрировать на женской прическе. Давайте создадим для этого небольшую модель и проложим в ней кости. Я вот это уже сделал, но все же покажу, как я это делал. Так. Создайте новый проект. И у меня есть тут два изображения. Это лицо женское и прическа. Просто я выделил их и добавляю в проект, перетаскиваю. Дальше я удаляю вот слой векторный, который создавался при создании нового проекта. Он нам не нужен. А вот эти два изображения вначале группирую и затем преобразовываю в костяной слой. Что нам нужно? Давайте мы перетащим лицо выше сюда, чтобы совместить. Так, для этого что нам нужно сделать? Давайте уменьшим вот эту прическу, чтобы она помещалась в нашу видимую область, вот эту рабочую поверхность, очерченную синим прямоугольником. Для этого, стоя на костяном слое, перейдем в раздел слоев, трансформация слоя, и давайте сейчас несколько уменьшим, чтобы удобнее было уменьшать. Опять переходим и уменьшим чуть-чуть вот наш общий, то есть уменьшается. Мы видим, поскольку у нас выбран вот этот слой, соответственно уменьшаются и оба вот этих растровых слоя. Так, теперь опять масштабируем, то есть увеличиваем для того, чтобы было нагляднее. И перемещаем лицо, смещаем таким образом, чтобы совместить лицо с прической. Для этого выбираем вот лицо, выбираем инструмент трансформация слоя и перемещаем. Вот примерно так. Теперь можем прокладывать кости. Становимся на костяной слой. Вначале прокладываем в прическе. Становимся на костяной слой, выбираем инструмент «Добавить кости» и начинаем прокладывать цепочки. Давайте проложим 4 цепочки. Вот так. Одну, вторую, третью, четвертую. Лучше прокладывать цепочку, вот начиная с корневой кости. Давайте вот проложим. 1, 2, 3, 4, скажем, кости. И вот у нас последняя кость проложена, подсвечена красным. И когда вот эту цепочку мы закончили, опять выбираем инструмент «Выбрать кость» и сбрасываем кости, чтобы ни одна кость не была выделена. И вторую цепочку точно так же проводим с новой корневой кости. Вот так. И точно так же выбираем, сбрасываем. И опять выбираем прокладку костей. И также ведем кость. Выбираем, щелкаем, сбросили и новую цепочку. Проложили. И теперь что делаем? Выбираем инструмент «Выбор кости», очерчиваем все эти кости и присоединяем их к... Вот, выделили, присоединяем к прическе.
кости, гибко привязать слой к выбранным костям. Вот у нас слой с прической, и мы его привязали к выбранным костям. Мы это видим, потому что, видите, подсветка красная усилилась. То есть кости стали такие очерчены жирным красным цветом. Теперь опять переходим на костяной слой, сбрасываем выделение костей, щелкнув в любом месте рабочей области. Опять выбираем «Добавить кость». Прокладываем кость на лице, становимся на слой с лицом, выбираем кости и гибко привязываем также лицо. Все, у нас слои привязаны. Теперь мы можем заниматься ветром. Подключение инструмента осуществляется в нулевом кадре. Вначале необходимо с помощью инструмента выбрать кость. Давайте перейдем в костяной слой. Вот инструмент «Выбрать кость». Выбрать кости, которые будут задействованы при создании эффекта ветра. Поскольку я хочу, чтобы волосы автоматически перемещались с ветром, то нужно выбрать все кости на слое с прической. Как это сделать? Вот у нас можно выбрать, допустим, режим лассо и очертить вот наши все кости, не затрагивая кость головы. Вот таким образом. А можно и по-другому. Если режим лассо отключен, можно просто выделить все в начале кости, а затем, зажав клавишу Ctrl, щелкнуть на кости лица. Она просто, активация с нее снимется, и останутся выделенными вот эти кости, которые у нас на которых размещена прическа. После этого, продолжая работать вот с инструментом «Выбрать кость», откроем вкладку «Ограничения кости» и отметим два чекбокса. Вот этот «Динамика костей» и «Ветер». Сразу расскажу о параметрах динамики кости. Они следующие. Усилие определяет силу движения кости. Чем больше значения, тем резче движение. Упругость определяет упругость кости. Чем меньше значения, тем мягче будет движение. И замедление определяет время возврата кости к начальному состоянию без воздействия ветра. Чем больше значения, тем меньше времени потребуется. Теперь закрываем вкладку «Ограничения кости». После ее закрытия выбираем инструмент «Ветер». Вы увидите, что на слое, вот она появилась красная стрелка, показывающая направление движения ветра. Давайте рассмотрим параметры вот нашего инструмента «Ветер». Пиктограмма, кнопка сброса инструмента к настройкам по умолчанию. Вы уже давно об этом знаете, не буду повторяться. Сбрасывает настройки инструмента к настройкам по умолчанию. Так, дальше у нас направление. Показывает направление ветра в градусах. Значение 0 показывает, что ветер будет дуть горизонтально вправо. Вращение стрелки может осуществляться как по часовой стрелке, так и против. Соответственно, значения можно вводить как положительные здесь, так и отрицательные. Сила показывает силу ветра. Можно вводить значение от 0, отсутствие ветра, до 100, максимальная сила ветра. При изменении значения красная стрелка становится короче либо длиннее
соответственно, амплитуда турбулентности и частота турбулентности – это взаимосвязанные друг с другом значения, где первое показывает угловую амплитуду ветра, а второе – частоту ее изменения. Значения этих параметров вы можете просто менять вот в соответствующем окне, вводя нужные с клавиатуры. Либо щелкнуть левой кнопки мышки вот в этом окне или в этом. И затем изменять значение, зажав правую кнопку мышки, вот так, и перемещая влево либо вправо. Если зажать клавишу Ctrl на клавиатуре, то значения вот не единицами будут смещаться, а половинками долей. Я поставил вот такие значения, какие вы видите. При необходимости можно манипулировать ключами в таймлайне. Вот они ключи, направление ветра, сила ветра и турбулентность ветра. И здесь мы можем менять вот наши вот эти ключи. То есть выставляя там другие значения в зависимости от времени. И теперь давайте запустим. И посмотрим, что получилось. Вот наши волосы колышутся, как бы от ветра. Я сохранил анимацию, и вот у меня что получилось. На этом занятие окончено. До следующих встреч.